Айя София, здесь остановиться судил Господь народам и царям. Ведь купол твой, по слову очевидца, как на цепи подвешен к небесам. И всем векам пример Юстиниана, когда похитит для чужих богов, позволила эфесская Диана 107 зеленых мраморных столбов. Но что же думал твой строитель щедрый, когда душой и помыслом высок расположил апсиды и экседры, ему указав на запад и восток? Прекрасен храм, купающийся в мире, и 40 окон света торжество. На парусах под куполом 4 архангела прекраснее всего. И мудрое сферическое здание народы и века переживет, и серафимов гулкое рыдание не покоробит темных позолот. Я изучил науку расставания в простоволосых жалобах ночных. Жуют валы, и длится ожидание последний час вигилий городских. И чту обряд той петушиной ночи, когда, подняв дорожной скорби груз, глядели вдаль заплаканные очи, и женский плач мешался с пеньем муз. Кто может знать при слове расставания, какая нам разлука предстоит? Что нам сулит петушье восклицание, когда огонь в акрополе горит? И на заре какой-то новой жизни, когда в сенях лениво вол жует, зачем петух глашатай новой жизни на городской стене крылами бьет? И я люблю обыкновенье пряжи. Снует челнок, веретено жужжит. Смотри навстречу, словно пух лебяжий, уже босая Делия летит. О, нашей жизни скудная основа, куда как беден радости язык. Все было встарь, все повторится снова, и сладок нам лишь узнаванье миг. Да будет так, прозрачная фигурка на чистом блюде глиняном лежит, как беличья распластанная шкурка, склонясь над воском девушка глядит. Не нам гадать о греческом эребе, для женщин воск, что для мужчины медь, нам только в битвах выпадает жребий, а им дано, гадая, умереть. Живем под собой, не чуя страны. Наши речи за 10 шагов не слышны. А где хватит на полуразговорца, там припомнят кремлевского горца. Его толстые пальцы, как черви, жирны, и слова, как пудовые гири, верны. Тараканьи смеются глазища, и сияют его голенища. А вокруг него сброд тонкошеих вождей. Он играет услугами полулюдей. Кто свистит, кто мяучит, кто хнычет. Он один лишь бабачит и тычет. Как подкову дарит за указом указ. Кому в пах, кому в лоб, кому в бровь, кому в глаз. Что не казнь у него, то малина. И широкая грудь осетина.
лицо мороза я гляжу один. Он никуда, я ниоткуда. И все утюжится, плоится без морщин, равнины дышащее чудо. А солнце щурится в крахмальной нищете. Его прищур спокоен и утешен. Десятизначные леса почти что те, и снег хрустит в глазах, как чистый хлеб безгрешен.